Женя. Давай. Рыбалыч. Тише, что там? Водка. Михалыч, 100 грамм утром. Сейчас позавтракаем и на рыбалку. Вот оно, второе утро наше. Циклон, видно, успокоился, прошел. Солнышко показалось нам. Ветер, дождь был ночью. Вода еще ушла чуть-чуть. Рыбка вроде бы стоит в воде. Ловим, рыбачим. Заходят. Да, кто там? Красота какая, ребята. И девчата. Трава. Просто кроликов, корову, кого угодно. Вся в росе. Безветренно сегодня, уже хорошо. Ну, утреннего выхода сазана нет. Посмотрим к обеду сейчас. Выйдем, поджигуем, побалансируем, посмотрим, может, судачка, это жереха попробуем. Стартуем потихоньку, саньком поедем. Женек останется на лагере с Максом. Смотрите, какая красота. О, сазанчик прыгнул. Впереди Каспия. Не помню. Что еще надо будет здесь? Смотри, затишье, да? Ждем. Сейчас ветер подменяется. И может пойти. Стоит непонятно. Стоит. Так, очки не брал? А у меня не в лодке. Женя, помоги мне, пожалуйста, здесь, а? Я только якорь. Слышишь? Все, якорь. А? А? Якорь. А, закинуть и все? Ну все. Якорь. Сейчас сначала это положу. Вот, да. Здесь поменьше, да. Так.
Это мне не надо. Держи, пожалуйста. Ногу аккуратнее, веревка захватила. Вот сюда его на нос делай. Сейчас. Всегда. Надо на бухту намотать. 3 секунды. Чуть-чуть. Чтобы она тебе не мешала. Да, и вот так в якорь заложи ее. Кого? В якорь. Бухту. Да, это выше. Вот якорь. И она, знаешь, когда затянешь веревку, да, туда. Не, наоборот, в другую сторону покрути. Крути. И вот она сейчас задержится. Ладно, погнали. Давай. Так, все взяли. Ну а нам не надо, мы здесь Да близко, паспорт мы не далеко беру, да? не уходим, нет. Мы скоро вернемся. Вот как червей будешь насаживать с бинтом, руку пачкать. Да, пока у него такой клев не сильно шикарен, чтобы менять червей. Посмотрим, что у нас на дне делается жерех. Здесь можно встать вот яйца сейчас. Жереха положить, а вот здесь жереха взял. На рассвете, пока никого нет, это просто блаженство с таким штилек такой. Мне эта рыбка единственное не нравится, что постоянно крючок перехлестывает. Сейчас, наверное, попозже встанем на угол, прикоримся и поищем жерех. В лагерь сейчас вернемся. Аккумуляторы поменяем. Сейчас мы по белой стороне пройдем. Ну да, нет, я имею в виду, аккумулятор садится, что-то я не взял. Думал, хватит зарядки. Ну, жерех нет. Ну, вода упала, Да, сильно, вода когда уп- вода падает, рыба уходит. Пока теперь вода не поднимется, рыба не зайдет. Зато наслаждение какое. Не рыба. Рыба, какая рыба. Думаю, рыбач записывает. Вот такой сазанчик, наверное, ближе к 5 килограмм. Сейчас у меня атаковал. Смотрите, какой хороший. Возвращаемся. Сазанчика на ужин себе. Сейчас уберем, почистим. Возьмем аккумуляторы и будем вернемся дальше на то место порыбачить. Уже не знаем, как дела. Как дела, Женя? 0. Жереха тоже нет. Сейчас пойдем чуть дальше поищем. Картина вторая. Вкусная. Все, а? Нет, помыть. Но по-любому ты забудешь от него. Поменяли аккумуляторы, все, мы готовы. Снимать для вас эту красоту.
Продолжаем. Жерех молчит. Мы ему поменяли оснастку. Ядовитый, красный. И его любимое серебро. Как называется снасть? Забыл я потом. Джоки, как он? Бакланов сколько, а? Как и в жизни, кстати. Очень стало много бакланов. Да. У меня что, тоже сазан. Да. О, кто клюнул на это? Жерех, что ли? Жерех клюнул. Поджиговал? Не пойму. Да что для сазана слишком белик. Подлещик, что ли? Забагрился. Да. Саша, мы на берег идем, Саша. Я знаю, мы вышли уже на берег. Как раз на засолочку хотел. А? Чайки, бакланы, может быть и уточки. Ну, уток мало. Поаплодировал? Молодец, мне тоже нравятся они, кстати. Ладно, будем пробовать жереха. Это все бакланы летят, понимаешь, перелет бакланов. Вон, посмотри, что творится. Начали. Все оживает, птица просто так не прилетает. Жерешок хапнул. Держи, пока я это заведу. Надо остановиться там на углу стоит, он там стоит. Жадно клюнул. А? Жадно клюнул. Раз, второй у колодца, второй раз догнал. Есть ножницы, подожди. Глубина, и он тонет и тонет. Как нет? Как нет? Я на дно опустил его. То есть он сработает, услышать. Не сильно он растяпан. Хороший. Небольшой, но активный. Душка есть. Вытащим, узнаем. Давай, подвал сейчас.
Активный очень. Давай. Полторашка. Ну что, готовимся на завтрак? Да, пойдем позавтракаем. Мы здесь бортуемся, Да, позавтракаем. пока никого нет. Сейчас можно я его Может быть, даже сейчас стегну? разрежешь, да, и кинешь соль. Я потихоньку буду. Ножницы? Да. Я сейчас свои возьму. Я тут еще одни. Нет, да это вот когда зацепишься и нервы. Ну вот, все, они зацепились, и надо, чтобы поменять. Не, ну да, прям ее. Понимаешь, их постоянно надо снимать. Да ладно, если тебе я сейчас еще вытащу. Я думаю, наверное... Нет, я так, наверное, справлюсь. Быстрее. Если возможно, доловиться неправильно будет. Ложили как-то. 12 перешли. Красиво большой. Да. И креной, да. Подожди, давай этот. На первое кольцо да, сделаем. Ну, первое. Кайфанул. Да. Мне тоже нравится. Да, согласен, шикарно. Ладно, Присаживайся. возвращаемся. Лагерь перекусим и будем принимать решение по жереху становиться или искать кого-нибудь еще другого. Пошли. Так, удочку оставляем. Да, сейчас я поставлю удочку. Да так, сазана нету. А нет, надо убиваться, сейчас он пойдет. Сейчас позавтракаем. Да пойдем, конечно. О, жабо. Лягушка. Кукушка. Что хочешь, я сейчас подведу. Да мне не подведу, я рыбу возьму и все. Сейчас ты... А, ты куда? Сюда хочешь? Давай. Не поднимай ничего. Да я не поднимаю. Я, же... Не поднимай, говорю. я не если дальше она не пойдет, мне спина, я что буду? Да, они два брата акробат. Да, они одинаковые, я тебе. Зашла стайка. Нет, а там стоит, он там путь постоянно. Ну просто кидай. Ух ты ж. Уйдет. Сейчас возьму. Так, еще хороший. Да, тоже с икрой. Тише. А это веревка, конечно. Лещ. Заходу возьмем. Ну сейчас я заболочу. Вот и жерех. Одно место, один белый, другой желтый. Мясо. И у сазана такая же вчера была хрень. Переметы пошли. Обратно у нас яичница, на сале, помидор, лучок, хлебушек. Ох, как все запотело. Как все запотело, господа. Ну, короче, будем завтракать. Докинем
корешков. 23 можно даже все будет сделать дома. На. Так, вещи. Только здесь не вкус. Здесь вот так. Вещи. Так он пойдет. Где Макс? Палатки. А что он там делает? Не знаю. Макс, а ты что там делаешь? Лежал, что ли? Кого делал? Галоши где-то делал. Прохладный ветер все равно, да? Ну да. А что первый день после этого? Так, сейчас грузик сделаем. Придаем еще на 12 часов. А там посмотрим, может заберем. Вымочим просто побольше. Будем завтракать. Такой у нас сковородка. Размер сиротский. И такая яичница. Главное горячее, что на такой красивой природе, на таком берегу. Красота. Нам приятного и всем приятного, кто с нами. Это мое шпиво еще, да? Благодарю за вилочку. Саша, ты ж не выпиваешь, да? Я одну пропущу, потому что сейчас пиво допью очень хорошо. Давайте за второе утро, да, у нас? Второе утро. Ну вкусно. Она вкусно, оно вкусно, да? Да. Это точно. На сальце еще вот, да, яичница все-таки иная. Со свежим огурчиком. Хлебушек местный. На вышке куплен. Местный хлебзаводик какой-то. Лиманский. Лиманский? Мы будем продолжать наслаждаться. Вид, конечно, шикарный. Пушечная рыбалка. На канале Пушечная рыбалка. Кто не с нами, подписывайтесь обязательно. Дальше больше. Связь на холме что не ловит. Ребята до связи дойдут. Сообщат, что... Жене скажи, чтобы мои написали, что у Димы связь что-то прекратилась. Хорошо. Все, давайте. Не, ну кому приехать тепло было. Пасмурно, следующий я день? говорю, пасмурно, за полчаса, пасмурно. Да. На следующий день мы тоже. Вчера пасмурно целый день был, ветер пасмурно. Не, ну мы тоже до обеда и все, после обеда на Кокарова. Мы с тобой двоих только взяли. Ну, до обеда какой-то ловили, утрянка с полпятого. Я закинул без 10:05 по-московски. Первый спиннинг. Ни одного, да. Не получилось вытащить. Ну,
Небольшой как раз, пускай. Так надо. Идет. Может быть, активизируется сейчас к обеду. Посмотрим. Утрянка. Здесь в этой жилке 0. Ну и такое бывает. Уже интересно. Продолжаем рыбачить. Классно все. Такая природа. Рыба. Поклевки. Компания. Сон какой вообще, да? На свежем воздухе, камыше. Сказка. Я бы сказал час. На море пришли. Поморы. Настоящие рыбаки. А баклан летит, что дурной, да? А? Баклан летит, что дурной. Ни хвоста, ни чешуи. Ребятки, но трешечку. 3 штучки должны. 3 штучки должны. Надо фотографию сделать. Будем подходить. Что, на балансир пойдем сначала? Что? Красота! В рот, вот чистый рот. Что там? В рот сазан. А дай мне подсад, я его быстрее сам уж. Вот он, Саша. Видишь, какой жадный, блядь. Если он балансирует Тише, дорогу, тише, блядь, тише, да? тише, тише. Ну. Не, просто говорят, багрят, понимаешь, браконьерят. Багрят, браконьерят или что там. И изверги. Ну вот. Ты уже судака хотел поймать, а поймал его. Честная поклевка в рот. Тушенку буду делать. Атака жереха была, да? Да. Что-то фрикцион через... Да, он зацепился слабо. А, Просто фрикцион. тихо, тихо, упал, что сейчас пацан. Он именно кинулся ртом. Да. Вот я сам возьму, давай. Подлещик. А я смотрю, не бьется. Второй уже. Давай. Ты-то дурак куда? Я засу... А?
Тише, тише, что там случилось? Вобля. Ой, ты что сделал, Дим? Дай мне веревку, буду держать якорь. Я загнал. Дай мне. Эх ты, теперь вытаскивай. Ух ты. Да. И Кто тут там веревка. молится? Всё. Да, все уже, не выстоимся, давай. Пошли на берег. Ёпта, откуда ты его взял? Да я ж взял же воблеры, блядь. Вот они у тебя здесь, наверное, лежат, да? Да. Садись, держи его сейчас. Это что-то с чем-то, блядь. Это что у нас за... Это фиаско.